Евангелие от Луки, 7 глава, 29 стиха по 35. Я проповедую сегодня о чем? О чем я проповедую сегодня? Как называется правильно? Не отвергай волю Божью на твою жизнь. Вы слышали? Не отвергай волю Божью на твою жизнь. На прошлое воскресенье мы выяснили некоторые вещи, мы установили некоторые факты. Во-первых, братья и сестры, кто бы ты не был, из какого дома бы ты не вышел, не важно, какая бы у тебя была судьба в миру, удачная или неудачная, не важно, насколько на тебе уже поставили крест, не важно, как ты о себе думаешь или как другие о тебе думают. Факт, который идет с неба, заключается в том, что есть определенное намерение, планы и цели, есть предназначение жизни или для жизни каждого человека, кто бы он ни был. Бог не создает и не образует, не создает что-то случайное. Братья и сестры, смотрите на меня. Ты был в плане Божьем. Ты не случайный. Когда Бог решил тебя родить и создать тебя в утробе матери, Он имел определенное предназначение для тебя. Ты не случайный, ты не потерянный человек. Значит, если ты был потерянным, то во Христе Иисусе ты найден. Значит, если ты был безнадежный, во Христе Иисусе надежда восстанавливается. Значит, если ты был несчастным, то счастье ждет тебя во Христе Иисусе. Потому что Божье предназначение, если ты не отвергнешь его, оно сбудется в твоей жизни. Когда я был маленьким, у нас трагедия огромная случилась в семье. Наш старший брат, он был доктором наук, он был заместителем министра иностранных дел нашей страны. Но он был молодым человеком, 35 лет. И второй после него тоже был, он один из, тоже ученый в области экономики, он работал в Министерстве экономики. Еще одна сестра, которая старше всех их, она была почти миллионерка. Но за 6 месяцев они все три умерли. За 3 месяца, за 6 месяцев, они все остались только мы, дети. И когда мы потеряли все, и когда я рос, вы не можете себе представить, как я рос. Мы имели все раньше. Мы возили в школу на машине и так далее, собрали в школе на машине. Но после этой трагедии, наша мама вообще выбилась, она вообще, я не знаю, что, она вообще не могла стать год. Такой просто. И мы остались дети дома, мы не работали, никто не мог кормить нас. Мои братья, которые учились в старшей школе, они не могли учиться, некому платить за учебу. Чтобы мне учиться, мне пришлось с утра идти на рынок с 5 часов утра, чтобы продавать товары, какие-то концтовары, а потом в 8 часов побежать в школу. Это было очень тяжело. И я думал часто, почему это случилось с нами? Мы были верующими, такие религиозными. Ходили в церковь, но мы не знали Бога. И кто-то говорит, это проклятие, кто-то говорит, это сделали нам, но кто его знает. Неважно. Но я очень часто из-за этого думал, Господь, зачем ты меня оставил живым? Лучше бы, чтобы я умер тоже. Мой старший брат пытался закончить жизнь самоубийством. Даже он имел специальный план, что нам не за что жить больше, чтобы всех нас, чтобы мы все планировали, чтобы мы все закончили самоубийством в один день. 4 детей, которые остались из семьи. И мы планировали это для нас, потому что уже нету смысла в жизни. Было. Самый старший из нас, он был только в школе.
Я был маленький вообще. И то есть все было потеряно. И часто я думал, Господь лучше было бы, чтобы я не жил. Не лучше, чтобы я был умер. Была такая тяжелая жизнь. Оказывается, что не важно, как тебе тяжело в настоящее время. Не имеет значения, насколько дьявол атакует тебя. Если ты сможешь только видеть то, что Бог видит относительно тебя, ты будешь улыбаться. Если только ты сможешь смотреть на Бога и держаться за Него, и искать Его планы и предназначения для твоей жизни, то опять ты станешь, и ты поднимешься, и ты станешь главою, а не хвостом. Если только ты сможешь узреть и видеть Божье призвание, если только ты сможешь видеть то, что Бог видит, дорогой мой, если ты не сбросишь его, если ты держишься за него, дорогие мои, он есть Бог, который поднимает, он не унижает. Он есть Бог, который очищает, он не делает грязным. Он есть тот Бог, который исцеляет, он не делает больным. Дорогой мой, он есть тот Бог, который освобождает, он не тот Бог, который связывает. Он есть тот Бог, Господи, который дает предназначение. Он не есть тот, который вводит в заблуждение. Он есть тот Бог, который заботится. Он не есть тот, который покидает. Он есть тот, который ставит сил в жизни, в хаосе. Он не есть Бог, который приносит хаос. Нет, он есть тот, который приносит оазис. Он не приносит пустыни. В твоей жизни он принесет изменения. Только если ты сможешь смотреть на него и сказать: Господи, я буду искать твое лицо. Ты есть мое желание. Если даже весь мир против меня, даже если все не получается, я буду все равно держаться за тобою, потому что ты поставишь мне свет в конце моего туннеля. Не важно, как темно в твоей жизни сегодня, не важно, какой мрак у тебя в жизни сегодня, дорогой мой, если ты дождешься, утро придет в твоей жизни. Да, может быть, твоя ночь долгая, но... Иисус! Может быть, у тебя длинная ночь, длинная темнота, как будто эта ночь непроходимая ночь. Непроходимая, слишком длится. Сколько это длиться будет? Сколько это длиться будет? Я имею новость для тебя. Не важно, насколько длинна или насколько длится ночь, все равно заря наступит. Заря пробуждения, заря нового дня, новый день наступит, новое и славное утро придет. Дорогой мой, ты не имеешь права бросить это все, ты не имеешь права разочароваться, ты не имеешь права, не доверяться Господу, ты не имеешь права отойти от Него, ты не имеешь права сказать, что у тебя ничего не получится. Нет, ты, может быть, проходишь через ночь, но дожди твоего утра. Есть утро для тебя во Христе Иисусе, есть заря для тебя во Христе Иисусе, есть заря исцеления, есть заря пробуждения, есть заря освобождения, есть заря нового дня, есть рассвет, который Бог готовит для тебя. Только держись за него, ищи его волю, ищи его предназначение для тебя и скажи ему: Господь, я буду держаться, чтобы это не стало, как бы я себя не чувствовал. Господь, я тебя не оставлю, ты меня не разочаруешь, ты меня не оставишь, ты поднимешь меня и ты исполнишь твою волю в моей жизни. То ты такой один из тех людей, которые разочаруются, или те, которые верят до конца. То ты такой один из тех людей, которые покидают рейс на полпути, или те, которые совершают свою гонку. То ты такой. Тот, который разочаруется, или тот, который верит до победного конца. То ты такой, будь человеком положительного, будь человеком, человеком веры, который верит, что будет ему ответ и будет ему изменение.
Поэтому мы проповедуем вам об этом. Не отвергни волю Божию для твоей жизни. Какая бы безнадежная ситуация твоя бы не была, если ты не отвергнешь его волю на твою жизнь, то есть надежда для тебя. Как бы тяжело тебе не стало сейчас, если ты с своей стороны не сбросишь это дело, если ты не оставишь его, если ты не отвергнешь волю Божию для тебя, о, я тебя могу уверять, дорогой. Я тебя могу уверять, что есть свет в конце туннеля для тебя. Если ты только не сбросишь, это дело, не отвергни волю Божию для тебя. Давайте, здесь написано, 29 стиха. И весь народ, слышавший его, слышавший Иисуса, и метари, воздали славу Богу, крестившись крещением Ионовым. Но 30 стих говорит нам, а фарисеи и законники отвергли волю Божию о себе, не крестившись от него. Но фарисеи и книжники отвергли волю Божию для себя, не крестившись от него. Братья и сестры, в 29 стихе написано, что все, слышавшие его, все, кто слышал Иисуса, даже и метари, воздали славу Божию. Now, если вы знаете, что такое метар, тогда это самые последние люди, которые могли прийти к Богу. Не было шанса для них. Никто не думал, что какой-нибудь метр сможет прийти к Богу. Потому что метры, они были как налога. Это те люди, которые собирались налоги. А в то время, если ты метр, ты собираешь налоги, они все были коррумпированные, или как мы говорим, коррумпированные. Они жили несчастной жизнью, они вымогали деньги у людей. Вымогали деньги. Они просто все люди знали их как грязные люди. Это как мы говорим сегодня о тех, которые в торговле работают, что не могут быть честными. Но даже тех людей, или как мы говорим рекетёры, люди, которые вымогают деньги у людей. Вот эти метры, люди все знали, что с ними вообще ничего не выйдет, что они вообще не могут прийти к Богу. Почему не могут прийти к Богу? Потому что есть соблазн для них, слишком много соблазна со стороны денег. И Библия говорит, когда Иисус проповедовал, что даже что все люди прославили Бога, все люди приняли волю Божию для их жизни, это нормально. Но чтобы и метры пришли к Богу, чтобы и метры получили освобождение, чтобы проститутки получили освобождение, чтобы они получили очищение, чтобы они начали служить Господу, никто этого не ожидал. Никто абсолютно не ожидал этого. Никто не ожидал этого, потому что они их считали слишком грязными, слишком безбожными, слишком такими потерянными. Вроде бы они никогда не могли. У них не было шанса. Нет шанса для спасения, нет шанса для исполнения воли Божьей. Но, братья и сестры, новость, благая весть заключается в том, что каждый спасется. Каждый имеет шанс на что-то в этой жизни, только если он не отвергнет волю Божью на его жизнь. Каждый имеет шанс подняться выше головы, выше моря, выше уровня моря. Каждый имеет шанс выжить. Каждый имеет шанс иметь и добить что-то в жизни. Братья и сестры, не важно, сколько вам лет, пожилой или молодой, поверьте мне, что с Богом у тебя что-то получится. Поверьте, бросьте Богу вызов. Каждый имеет шанс преуспевать. Каждый имеет шанс реализоваться. Каждый имеет шанс, если он не отвергнет волю Божью. В 30 стихе мы видели, что единственные люди, которые не получили спасение, которые не воздавали славу Богу, которые жизни не изменились, были тех людей,
которые отвергли волю Божию на их жизнь. Законники и фарисеи. Прошлое воскресенье мы выяснили, кто такой законник, кто такой фарисей. Они сознательно отвергли волю Божию, потому что они хотят продолжать жить так, как они жили. Если ты пришел в церковь, ты живешь с человеком не расписанный, Библия говорит, что это блуд, это грех. И мы тебе говорим, ты пойдешь в ад, если ты будешь продолжать так жить, а ты говоришь, я хочу продолжать жить так, как я умею жить. Я все так живу, я буду так жить. Ты умрешь очень быстро. Ты умрешь духовно, и ты умрешь телесно тоже. И такой человек не может иметь предназначение Божье исполнить свою жизнь. Вообще, другие направления тоже. И Библия говорит, человек, который, будучи исправляемый, ожесточает свою шею, то он умрет внезапно. И не будет ему исцеления. Не будет ему исцеления. И фарисеи были такими же людьми. Они сказали, мы так жили все время, мы привыкли так жить, и никто нас не изменит. Этим они отвергли волю Божию на свою жизнь. Но если даже методы могли получить спасение, то есть шанс для меня и для тебя. Скажи соседу, есть шанс для тебя. Есть шанс для тебя. Есть шанс. Не отвергни волю Божию для твоей жизни. Не отвергни. Не отвергни. Не отвергни волю Божию. Есть конкретное предназначение. Есть конкретное призвание, которое Он имеет для тебя. И что Иисус говорит об этих людях? Он огорчился о них. Потому что Иисус знает, что Он дает только жизнь. Иисус тебя не повредит, если ты будешь доверяться Ему свою жизнь. Он тебя не принесет вред. Он только принесет тебе улучшение. Он тебя не принесет болезнь. Только может быть и здоровье. Человек, у кого сердце болит, взяли сейчас, Господь исцеляет вас. Положите руку на сердце. И давайте откроем, пожалуйста, Евангелие от Иоанна. Евангелие от Иоанна, 16, вернее 3, 34. Евангелие от Иоанна 3, 34. Кто такой Иисус? Иисус, Сын Божий. Иисус тот муж, который был помазан без ограничения. Иисус, Библия говорит, что, вы знаете, какой бы человек не был помазан, проповедники, мы имеем меры помазания, мы имеем духа меры, мы имеем способность, кто-то имеет такую способность, кто-то имеет такую способность, кто-то такую, кто-то другую. То есть мы ограничены в наших способностях, в наших духовных дарах. Но когда речь идет об Иисусе, Он не без ограничений. Библия говорит нам, он здесь жил не как Бог, он здесь жил как Сын Божий, как человек. Но помазание, которое было на нем, было без ограничений. Now, даже, смотрите на меня и слушайте. Даже Иисус, который был помазан, это человек, который положил руку на сердце за исцеление. Не просто положите руку. Возьмите, скажите, Господь, я беру мое исцеление. Я беру мое здоровье. Просто возьмите это. Потому что Бог исцеляет. Вы положили руку, но вы не брали. Возьмите верой, что Господь, я беру мое исцеление. Господь, я запрещаю это сердечный приступ во имя Иисуса. Я молюсь и постановляю исцеление. Короче, Иисус имел все помазания. Но несмотря на уровне его помазания и силы, даже он не мог заставить людей поклоняться ему. Вы слушаете меня? Даже это огромнейшее помазание, оно не могло заставить людей прийти к нему. А это огромнейшее помазание не могло заставить людей поклоняться Иисусу. Вы слушаете? Поэтому многие из вас, которые думают, может быть, если будет у меня чуть-чуть больше помазания, может быть, я пойду, я буду более серьезный за Богом. Это от тебя зависит. Знать волю Божию и исполнить волю Божию в своей жизни или нет, зависит не от Бога. Бог уже тебя зовет, Бог уже тебя спас, Бог уже дал тебе Слово Божие, Бог тебе дал церковь. Ты должен принять какое-то решение, ты должен заинтересоваться в этом.
Sam. So Gospod, ja хочу познать тебе на все 100%. Я хочу углубляться в мое познание тебе. Я хочу знать, какие воли и намерения ты имеешь для меня. То есть у Иисуса было огромное помазание, но он проповедовал тот же самый проповедь и метрам, и фарисеям, и законникам, и всем людям. Все остальные пришли, а законники и фарисеи говорили, нам это не нравится. Нет, я привык вот так жить. И они потеряли планы Божьи для их жизни. Братья и сестры, будь гибким в руке Божьей. Отдай себе. Я говорю, Господь, что ты хочешь для меня? Я отдаю себе. Я абсолютно буду делать то, что ты хочешь. Я абсолютно буду поступать так, как ты хочешь. Я не буду вести себя. Ты веди меня, Господь. Так что, если ты даже будешь бегать с одной церкви в другой, это тебя не спасет. Иисус тоже, он проповедовал. Может кто-то говорит, что Иисус недостаточно сильный, ее помазание недостаточно. Это ложь. Он не было все помазание. Но потому что человек не захотел, они потеряли волю Божию на их жизнь. И посмотрите, 3 глава, 34 стих. Там об этом написано. Евангелие от Иоанна 3:34. Ибо тот, которого послал Бог, то есть Иисуса, говорит Слово Божие, ибо не мерою дает Бог Духа. Ему Бог дал Иисусу не мерою Духа. Это помазание. Там то же самое слово. Помазание Бог дал Духу Святому Иисусу не с ограничением, не мерою. Как мы с вами, которые имеем с мерою, но все равно люди пропустили волю Божию на их жизнь. О чем это говорится? То, что вы ходите в эту церковь, слушайте внимательно. То, что ты ходишь в эту церковь, это еще не значит, что ты попадешь на небо. Слушайте, дорогой. То, что ты ходишь в эту церковь, это еще не значит, что ты попадешь на небо. Не важно, сколько ты даешь десятину. Ты можешь дать $100 миллионов в год. Пожертвование. Если ты не живешь правильно, если ты не поступаешь по Слову Божьему, если ты слушаешь с одного уха и с другого выходит, дорогой мой, я вас не знаю. Иисус скажет в конце концов. Вы знаете, что есть люди, которые ходят в эту церковь и живут точно таким же образом, как любой неверующий живут в миру. Они ожесточили свое сердце. Они слушают и делают противоположное. Они ожесточили свое сердце и они отвергли волю Божью на их жизнь. Как это фарисеи и законники. А Библия говорит, что без святости никто не увидит Царство Божие. Говорит, что это? Разве это страшно пить, выпивать? Ну, раз в году или раз в месяц на день рождения. А неправильно, Бог все равно тебя видит. Разве это страшно? Я же не замужем иметь любовника. Или наоборот, любовницу. Бог тебя видит и судит его возле твоей двери. Поэтому ты не можешь обмануть Бога. Давайте не будем ожесточать свое сердце. И Иисус ходил с этими людьми. Он проповедовал им. Но они делали по своему своему. Хотя у Иисуса было все помазание. Так что не помазание только тебя изменит. Да, помазание тебя поможет и сделает толчок тебе. Поможет тебе подняться. Но ты сам должен принять крещение в конце концов. Понимаете меня? Чтобы знать волю Божью на твою жизнь, да, помазание тебя поможет сделать толчок тебе. Но в конце концов ты должен принять решение. Господь, я хочу знать твою волю и я это буду исполнять. Вы понимаете, да? То есть, чтобы ты мог быть таким человеком, который Бог тебе очень делает, да, помазание и слово откроют тебе глаза, но ты должен принять решение, держать эти глаза открытыми или закрыть глаза обратно. Вот, у Иисуса было помазание без меры, но все равно эти люди не спаслись. Потому что это не дело Духа Святого. Евангелие от Иоанна 16:8. Библия говорит нам, что Дух Святой, Он приходит, чтобы облегчить мир о грехе, о правде и о суде. Он только будет тебя облегчить. Он тебя облегчит, что это грех. Если ты хочешь, прими. Если ты не хочешь, не прими. Но ты дождешься его.
Ти прийшов равно придет к нему на суд однажды. Он тебя облегчит оправдать, что вот правда. Иди по этому пути. Если ты хочешь, пойди по этому пути, по нему. Если ты не хочешь, не иди. Но однажды ты вернешься к нему, ты попадешь к нему. И он скажет, ты слышал это или не слышал? Ты слышал. И сказал, что ты проповедники, и я, и Библия, все, мы дураки все. Поэтому на тебе твой суд. И я суде. Поэтому говорит, что суд будет. Дух Святой, он тебя покажет, он тебя облегчит в этой правде. Но ты, в конце концов, принимай решение. Поступать по тому слову или не поступать по тому слову. Аминь. Давайте откроем Евангелие от Иоанна 5 главу. Евангелие от Иоанна 5, 40 стих. Что Иисус говорит о таких людей? Иисус очень жалко, и ему очень просто жаль. Что он говорит людям истину, он проповедует им, он хочет спасти их, а не ожесточает свое сердце. 40 стих. Но вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь. Вы не хотите прийти ко мне. Он говорит им слово, а они свое говорят. Ему стало плохо. Он говорит, вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь. Потому что у Иисуса не смерть, а у Иисуса жизнь. Все то, что Иисус тебе предлагает делать, это тебя не повредит. Вы слышите меня? Все, что Иисус тебе говорит в отношении твоей семьи, твоей личной жизни, это потому что это Его слово одухотворит твою личную жизнь, твою семью. Если Он говорит тебе что-то по поводу твоего бизнеса, прими это слово, потому что это принесет жизнь твоему делу, твоему бизнесу. Если Он говорит что-то в отношении твоих взаимоотношений с людьми, прими это слово, приди к Нему, возьми за этим словом, потому что это принесет жизнь твое взаимоотношение с людьми. Всякое слово Иисуса, которое мы принимаем, оживотворяет наши мертвые точки. Люди есть в зале, у которых зубы болят. Вы можете по вере принять ваше исцеление, Господь исцеляет вас. Всякое слово Божье принимает, дает нам жизнь. Она даже оживотворяет наше тело иногда. Поэтому мы получаем исцеление. Иисус об этом сожалел. Ему было жалко за этих людей, что они не пришли к Нему. Но вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь. Жалко, что вы не хотите прийти ко мне, чтобы иметь жизнь. Братья и сестры, давайте мы придем к Иисусу, чтобы иметь Его жизнь. Не просто физически. Вы знаете, эти люди же были возле Него, они были уже у Него. Но сердцем они были далеки от Него. Now, как ты пришел к Богу сегодня, братья и сестры, ты пришел к Нему, можно прийти к Иисусу физически. Он говорит же им, они были у Него. Он говорит, вы не хотите прийти ко мне. Они же здесь. Но это не поэтому, а потому что они были возле Него, но в сердце они были очень далеки от Него. Вы знаете, что это реально? Есть некоторые из вас, которые сидят сейчас, вроде бы вы меня слышите, вроде бы я громко говорю, вроде бы микрофон даже использую, и колонки стоят, но вас вовсе здесь нету. Спроси у соседа, ты здесь? Спросите у соседа, ну? Спроси у соседа, дорогой, ты здесь? Потому что некоторые не проснулся, пока вы не спросите у них. Вы знаете, возможно быть здесь, и на самом деле физически плотью ты здесь, а на самом деле ты дома где-то, или вообще за 500 километров. У деревни, у матери, у бабушки, или на даче где-то там сидишь. Или размышляешь, где мой пьяный муж сейчас? Только Бог знает, чем он творит. Человек, у кого бронхит болит, пожалуйста, бронхит, у вас серьезное положение с бронхитом. Бронхит легкий. Положите, пожалуйста, руки, Господь исцеляет вас. Господь, спасибо. Господь, убери эти болезни, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Так что давайте придем к Иисусу с сердцем. Не просто видимость, что вроде бы мы здесь. Давайте придем к Нему, чтобы иметь жизнь. Он дает жизнь. Деяния апостолов 20. Деяния апостолов 20, 24. Деяния апостолов 20, 24.
Но я ни на что не зряю и не дорожу своей жизнью, только без радости совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией. Вот человек, который не хочет отвергнуть волю Божью на его жизнь. Он говорит, я ни на что не взираю. Я не дорожу даже своей жизни, чтобы с радостью совершить свое поприще, чтобы исполнить служение, которое я принял от Господа. Братья и сестры, смотрите на меня. Поверь этому слову, потому что так оно и есть. Что есть у тебя призвание от Бога. Что ты сделаешь с этим призванием? Скажешь ли ты, как Павел, что я ни на что не взираю, только чтобы исполнить волю Божью на мою жизнь, только чтобы совершить мое поприще. Ты, твое поприще, то, что было отмечено, предназначено тебе здесь, на этой земле, ты совершишь или нет. Или ты только будешь гулять по жизни и умрешь, и тебя покоронят и пропадешь. Не дай Бог. Прими это решение для себя, как Павел. И скажи, Господь, не все равно, что это мне будет стоить. Не все равно, через что мне придется пройти, но я должен совершить свое поприще. Он говорит, я ни на что не взираю. Я даже не дорожу своей жизни. Чтобы совершить волю свою. Что значит совершить волю Божию? Я вам дам пример о своей жизни. Когда я закончил университет, у меня была возможность, я знал, что я закончил красным дипломом, у меня была возможность найти хорошую работу. Это человеческая сторона. Предлагаю работу очень выгодно. Но я тоже знал что-то другое. Бог мне сказал, это не твое. Это профессию получил хорошо, конечно. Но я имею призвание для тебя. Твое призвание стать миссионером. Я знал в сердце своем, что я призван быть миссионером. С другой стороны, другие предложения всегда приходят. Мир предлагает работу или что-то другое. Я имел выбор. Идти заработать себе деньги и просто жить и гулять и веселиться всю жизнь, просто так прогулять всю свою жизнь. Или согласиться с Богом. Хотя у меня не была перспектива вроде бы. Если я стану проповедником, каким я буду? Кто его знает? Что будет со мной? Вроде бы не была перспектива, не была шанса. Но я знаю, что это есть Божье призвание. Может быть, в твоей жизни ты находишься в такой ситуации. В своем сердце ты знаешь, что Бог тебя призывает что-то делать. Может быть, не по поводу профессии, может быть, но что-то просто делать, которое от Бога. Бог это призывает тебя делать. И, может быть, нету хорошего перспектива там. Лучше все равно поверить Богу. Когда я закончил, я говорю, Господь, было тяжелые условия, тогда я очень было. Ну, если по-человечески смотреть, лучше пойти работать и просто жить, как ты хочешь. Но поймите, братья и сестры, только я хочу отдать этот пример, потому что это касается меня и вас. Но когда я пошел, чтобы исполнить волю Божью, я стал пастором. И благодаря тому, я с вами здесь. Представьте себе, что если бы я делал по-своему, но я бы не был здесь, не была бы этой церкви, и следовательно, вас бы здесь не было. Правда? Вы рады, что вы здесь сейчас с Богом? Благодаря чему это? Тому, что один человек послушался воле Божьей на его жизнь. Благодаря тому, что один человек сказал, я не взираю ни на что. Я не буду взирать ни на что. Потому что один человек не взирался ни на что, и даже не дорожится своей жизни, вот тысячи людей спаслись. Мы не знаем, сколько спасется, когда ты не будешь дорожать своей жизнью, и когда ты ни на что не будешь взирать. Может быть, столько же спасется. И Божье. Поэтому прими решение совершить свое поприще. Прими решение совершить свое поприще. Конце дня ты будешь очень рад. Когда я закончил университет, меня выгнали из общежития, потому что я должен уехать домой, потому что мой стипендий, государство перестало платить деньги. Мой стипендий закончилось. У меня не было права больше жить в общежитии.
Aí estava só para já bolsa da missionária e onde dá os quarteiros. Bolsa da missionária e onde dá o quarteiro. Vai tá agora. Onde você está sociedade não dela. To be spedado por you ver de Chile te broses. Когда меня уже выгнали на улицу, я говорю: Господь, ну что, я готов жить здесь. Когда я сказал ему: я готов жить здесь, он дал квартиру. Он не дал мне квартиру, это одна бабушка там слышала, что это человек, который приходит учить нас в церкви, у него даже негде жить. И она есть 65 лет, у нее двухкомнатная квартира, ее дочка за границей, и возьми одну комнату здесь. Вот так я вышел с этого положения. Но на сегодняшний день я уже не живу с бабушкой. Уже лучше стало. Что это значит? Когда ты веришь Богу, Бог тебя не оставит в этом положении, где ты был. Он тебя поднимет больше. Когда ты держишься за Его призвание. Поэтому, может быть, несмотря на это, просто прими одно решение. Я должен совершить свое поприще. Может, вначале тяжело, когда ты принимаешь решение служить Ему, все тяжело, наоборот пошло. Но держи до конца. И ищи того, чтобы именно делать то, что Он призывает тебя делать. Чтобы совершить это поприще, чтобы исполнить Его волю в твоей жизни. Просто исполни, ищи исполнять волю Божию. Старайся угодить Ему все время. Не будет всегда плохо. Есть свет конце туннеля. Есть славное утро после темной длинной ночи. Есть утро, которое ждет. Поэтому просто одно делай. Держись за курс. То, что ты чувствуешь, что Бог тебя призывает делать, держись за это. И спеши за Него. Иди за Ним. Аминь. Это люди, все люди, которые успели, и все люди, которые добились что-то в Боге, они есть люди, которые не сбросили на дороге. Павел, он сказал: я ни на что не взираю и не дорожу своей собственной жизнью. Вот такие люди добивают что-то для Бога. Вот таких людей Бог использует до конца. Вот таких людей они становятся великими. Только без радости соверши поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса. По поверовать в Евангелие, благодати Божией. 27 стих. Ибо я не упускал возвещать вам всю волю Божию. Это человек говорит, что он сам работает и старается угодить Богу и исполнить всю волю Божию в его жизни. А также говорит, что и вам также. Я не прекращал возвещать всю волю Божию. Чтобы вы также стали, как я. Чтобы вы также могли совершить Божье поприще на вашей также жизни. Аминь. Вы думаете, что вы будете искать волю Божию? И что вы совершите эту волю Божию на вашей жизни? Давайте вернемся в последнее место Писания от Луки. Мы прочтем это. 30 стих. 7 глава. А фарисеи и законники отвергли волю Божию о себе, не крестившись от Него. Фарисеи и законники отвергли волю Божию на тебе. Братья и сестры, Бог никого не посылает в ад. Мы сами себя посылаем в ад, когда мы отвергаем Его волю на нашу жизнь. Не будь фарисеем, не будь книжником. Давайте будем обнимать волю Божию на нашу жизнь. И скажем: Господь, чтобы это не стоило, я исполню свою волю на мою жизнь. Давайте преклоним нашу голову, поговорим с Ним. Помолимся. Скажи Ему: Господь, я не отвергну свою волю на мою жизнь. Я исполню свою волю. Совершенную волю на мою жизнь. Помоги мне, Господи. Чтобы не стать фарисеем, которые только хотят жить в грехе по-старому, так как жили, заблуждены и в буквах, не в духе. Скажи Ему: Господи, я хочу жить в духе, я хочу угодить Тебя, я хочу ходить перед Тобой. Все, на что Ты меня призываешь, я хочу исполнить и совершить. Не взирая на себя, на мою жизнь,
Невзирая ни на что, даже не дорожая своей собственной жизнью, я исполню твою волю. Скажи ему, я исполню свою волю. У меня получится. Я дойду до конца. Я не сброшу на дороге. Нет, я буду держаться. И будет мне благо. Мы молимся, помолись Господу. Поговори с ним, один на один, о своей жизни. Он говорит, только чтобы с радостью совершить мое поприще. С радостью. Только тот человек, который не бросит волю Божью на его жизнь, живет радостно. Скажи Господу, я ищу, чтобы ты вернул мне свою радость. Когда я буду жить по твоей воле, Господь, дай мне совершить поприще мое с радостью, с радостью, с радостью, с радостью. Чтобы ушло с меня всякое недогадование, всякое депрессия, всякое угнетение, и чтобы радость Твоя восторжествовала в моей жизни. Господь, во имя Иисуса, мы уже слышали Твое Слово и Твою волю на нашу жизнь. Мы не хотим отвергнуть Твою волю на нашу жизнь, как фарисеи и законники. Мы хотим знать Твое предназначение, то, к чему Ты призываешь нас. И мы хотим исполнить каждую волю Божью на Его жизнь. Мы хотим совершить наше поприще с радостью. Я прошу Тебя, Господь, Ты видишь каждое сердце. Боже мой, исполнить желание каждого сердца во имя Иисуса. Помоги каждому человеку быть таким человеком, кого Ты призвал его быть. Помоги каждому человеку исполнить Твое предназначение, Твое призвание на его или ее жизни во имя Иисуса. Всякое заблуждение мы запрещаем, всякое искушение отойти от воли Божией мы разрушаем. Во имя Иисуса утверди, Господь, нас Твоей волей. Утверди нас, Господи, Твоей совершенной волей. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Человек, у кого бедро болит в зале, левое бедро, пожалуйста, положите руку на себя, Господь исцеляет вас. Если что-то держит вас в зале от того, чтобы исполнить волю Божию, и вы нуждаетесь в особенной молитве, вы знаете, что что-то мешает вам. Вы бы хотели исполнить волю Божию, вы бы хотели угодить Богу, но что-то мешает вам, и вы это знаете. Положите, поднимите, пожалуйста, вашу руку, и я помолюсь за вас. И скажите своими словами Богу, что это, что мешает вам. Попросите у Него, чтобы Он вмешался, и я буду молиться за вас тоже. Чтобы Он вмешался, в эту ситуацию, чтобы Он разрешил это дело, чтобы Он убрал эту преграду, и чтобы Он освободил вас на то, чтобы угодить Ему. Попросите у Него об этом. Что стоит в преграде? Что стоит тебя на пути? Просил, чтобы Бог тебя помог и избавился от этого. Каждый просил Бога, проси по вере, и Он тебе даст. Проси, потому что каждый просящий получает. Только просящий получает. Проси, потому что только тот, кто ищет, находит. Только стучащему откроется. Господь, эти люди имеют желание исполнить Твою волю на их жизнь. Они хотят, но есть преграды. Они хотят, Господь, но есть проблемы. Господь, Боже мой, я прошу Тебя, пускай Дух Твой сейчас двигается над этими проблемами, над этими ситуациями. И я повелеваю, чтобы эти всем горам ушли прочь с их жизни во имя Иисуса. Я молюсь, Господь, чтобы Твой Дух разрушил всякие ситуации, чтобы всякие преграды были разрушены Тобою во имя Иисуса Христа. Всякое, что мешает, всякое, что останавливает братьев и сестер на исполнение воли Божьей. Господь, я прошу Тебя, вмешайся в этой ситуации и принеси Твое изменение так, чтобы они были свободными, чтобы